В ходе социального партнерства есть бывшая бездомная Мария Леонтьевна. Она облагораживает сад, выращивает цветы абсолютно в благотворительных началах. Ей это нравится безумно, но спахивает землю она просто палочкой. Поэтому мы решили подарить ей вот такую вот сапочку, и сейчас будет для нее сюрприз. Она этого не ждет, но мы это сделаем. Мария Леонтьевна. Мария Леонтьевна. Здравствуйте. У нас для вас маленький сюрприз. Ну, то что, то, что вам так не хватало. А, -а, -а спасибо. Да, мы вам, мы вам хотим подарить вот эту вот такую вот сапочку. Спасибо. Да, и мы купили попробовать, я не знаю, получится или нет, вот такие вот, вот такое вот удобрение. Да, я такое вот попробовала. Да, вот сапочку попробуйте. М -м -м. Это не ножом. И не ветками. Здорово! Ну все, так это означает, что сад будет еще красивее. Ну, так я ножом ковырялась, а так я то и видите, что делается. Вот, красота. Пожалуйста. Это нелегко стоять в позе непонятно кого. Лотоса. Да, лотоса. Огородного. И это делать все. Адский труд, на самом деле. Вообще, это, все надо любить. Сейчас, сильно. Я надеюсь, что оно вам поможет. Если что, говорите, что нам нужно. Ага. Будем стараться, хорошо? Хорошо. Есть, yes, спасибо.